Виноград девичий Yellow Wool. Особенно привлекательно это растение выглядит осенью, когда листва окрашивается в ярко-желтый цвет. Сорт зимостойкий и не очень сложный в уходе. Почему не очень? Потому что растение требует регулярного полива, особенно в сильную жару. Как и всякой лиане, девичьему винограду нужна хорошая опора в виде перголы или стены, ведь побеги растут довольно быстро. Цветение начинается в конце мая, но оно не доставляет особого эстетического удовольствия, поскольку цветки мелкие и невзрачные. Если информация оказалась полезной, ставьте лайки и подписывайтесь на нашу страницу.